Классная причесочка у меня на голове из-за дождя, непогоды. Сегодня сранку, холодно, нереальный дождь. И уже в сети интернет, везде распространяется, что не пускает крестный ход. Отец Максимян участвовал в э, видео. Отец Максимян, расскажи, что произошло на самом деле? На самом деле попался один полицейский, который неправильно понял свою задачу и не пускал машины. Людей он пускал, а машины не пускал. Получается, это машины... с Хмельницкой, в Тернопольскую область. Да, Тернопольская область на границе с Тернопольской областью. И после того, как я с ним поговорил, объяснил ему. Э... Если можно поподробнее. Ну я сказал, что он делает провокацию, сейчас его все снимут на камеру, выложат и скажут, что не пускают местный ход. И потом ему позвонит его начальство. И после этого ему... у него будут проблемы от его начальства открыли и все, и все поехали. Я первый заехал. Машины сопровождают вот такие вот автобусы. Это еда, вода, детей подвозят, да, стариков. У это меня... палатки, карематы. У меня в машине было 8 человек. Женщину, у которых болели уже суставы, они не могли идти. Мы тоже с Лукой подвозили. Да, и мы стояли в этой пробке. А люди шли, конечно. Людей, людей пускали. Не знаю, что людей не пускали. Людей пускали, машин не пускали. Но надо очень важно сказать, что вот хмельницкая полиция, это просто персик. Вот такие, вот такие просто красавцы, сопровождают э, патрульные спереди, сбоку, сзади, э -э, стоят регулировщики, которые помогают разъехаться фуром, автомобилем, чтобы не было заторов э -э, помогают, подсказывают. Ну просто огромнейшее спасибо. Я уверен, что в Тернопольской области да Бог тоже будет. Ну сейчас тоже хорошие ребята. Просто один попался такой, который сделал сам пробку огромную. Да, И... так нет, что нет, давайте нет. не будем нагнетать, крестоходцы идут, молитва идет сегодня, дождь, все. Ну ничего не мешает. Я ехал по другому. По дороге, отец Максим, понял, такая ситуация, все серое, белое, мрачное, люди лежат, а потом выходишь, они все улыбаются, все радостные, все, все счастливые, поэтому не нагнетаем, Бог с нами, и все будет хорошо. Да, молитесь, один попался, да, один попался человек и просто впустил в волну. Нехорошее, но все будет доброе.